Крымский степной пейзаж. Замедлялась лунная кочевья. Видно, месяц до костей продрог. В чешуе латунной коченея Дон Кихотствуя коростами дорог, вис над степью сахарную пудрой малоснежья, вскоре над рекой прикимарил, сохранив под утро в зябкой мгле кромешно скованный покой. Бледно-леденцовая дорожка равнодушия качалась на воде, с нею цедра из ледовой крошки. Смерзшим берегом, случайно овладев, месяц по лесам скользнул по взгорьям. Ни тебе приюта, ни тепла. Расприскал прилив, повздорив с морем. Только ночь на ту минуту истекла. Но зачем? Бесплодно и бездарно жизнь проходит, разливая свет, что осталось в сердце том янтарном. Пороху на миллиарды лет очень мало. Глянет из-под лобья, как жеманно красится заря, как пороши глянцевые хлопья над лиманной синью стразами горят. Побледнел мой месяц в одночасье, сказочного сана не сменил. Вновь с рассветом уплывает счастье. Жаль, в скитаниях сам себе не мил.